Мой золотой куда залез? Эй, пистон. Пока таскаю солому коровам, козы лазят здесь. А мой зайка залез, друзья, на сборный пункт. Ой, козлик, осторожно. О, куда залез мой зайка? Эй, Люлюш. Все смотрит мой золотой, козы пасет. А это я, друзья. Приветики, мои дорогие зрители. Ну что, не выходила я опять на связь 2 дня, наверное. Потому что у меня температура не уходит, она опять пришла. Кашель очень сильный, просто дурной. Пока сидишь более-менее, а как ложишься, так невозможно, задохнуться можно. И вот еще. Для сравнения, тут и тут. Вот так, друзья. Прихватило меня конкретно. Хотя я хоть и выходила на улицу с перемотанным лицом, все, ну, зря выходила. Вчера целый день лежала, фильм смотрела, фильмы всякие. Просто тупо лежала и подряд все фильмы шли по телевизору. Вот не помню, какой канал. Хороший фильм мне понравился. Та еще парочка, американский фильм. Но он такой, более-менее, не для детей. Вот, потому что там всякие сцены есть немножко. Вот. Потом смотрела это... Еще какой-то фильм «Катастрофа». «Ограбление в шторм», по-моему. Тоже что-то такое. Потом сразу после него пошел фильм «Пирсинг», тоже дурной какой-то. Какой-то дурной фильм, но я хотела досмотреть, чем он кончится. Все, а потом переключила на «Сваты». И все, и ночь. Дома муж с сыном помогают. На сегодня надо что-то к 12 приготовить. Надо еще сейчас 9 часов, до 10, наверное, еще полежу. А там буду заниматься молоком, потому что в 12 молоко приедет сдавать молоко. Вот такие дела, друзья. Решили с мужем продать коров, оставить себе только одну. Для своих нужд. Вот. Мы как планировали? Мы планировали, что у нас будет вот 4 коровы, 5 коров, что они будут доиться, молоко будем сдавать. Можно было хорошо жить безбедно. Плюс тут гараж моего мужа. Но так получилось, что муж мой пошел на работу, друзья. А я с 8 до... Он уезжает с 8 утра и приезжает в 8 вечера, я уже говорила вам. И я не могу просто, это невозможно, понимаете? Чтобы я все одна делала. Вот, и поэтому немножко смена будет обстоятельств. С вами говорю, а вчера написали мне комментарий. Значит, помните предыдущее видео про звезд, что я снимала? Типа женщина мне пишет. Вот не завидуй звездам, а бери пример вот. Вон Диана строгая, типа, она зарабатывает в деревне и живет безбедно, а ты лучше не завидуй, а работай. Вот этот человек, он вообще не послушал, о чем вообще суть. Суть вот этого. Просто вот посмотрела и обобрякнуть. А вон малыш идет маленький, кушать хочет, а я, надо выйти его покормить, колопыша. Пойду покормлю.
Пошла покормила колопыша. Мосик, летай. Что, зайчик? Что мой зайчик? Что-то зайчик хочет. Так вот, друзья, не надо меня ни с кем сравнивать, и не надо никого мне приводить в пример. Я сама знаю, как мне жить и что мне делать. Если вы пришли сюда меня учить жизни, то я... Да, у меня еще мало подписчиков, да, дорогие мои, но лучше не надо подписываться, если вы с таким пришли как бы с такими условиями пришли мне рассказывать, на кого мне нужно равняться и что мне нужно делать. Кто со мной давно, знает, что я не просто так не сижу, знает, что я работаю и знает, что я зарабатываю. Вот, у этого человека, у этой женщины своя судьба, свои запросы, свои, возможности. У меня свои, понимаете? Ой. Аж меня прям... Я просто удалила этот коммент и все. Я буду все комменты удалять, которые будут на такие темы. А вот иди, вот туда посмотри и делай как она. Или будь как она и не завидуй. Да мне вообще фиолетово, понимаете? На ту же самую вот эту женщину, про которую я сказала. Она это она, а я это я. Сравнили, извините меня, хер с пальцем. И главное, что кто тут давно со мной сидит уже, да? Меня смотрят. Они знают, понимают, в чем суть дела. А это пришла с бухты-барахты. Ой, абы крякнуть. Вот будут все крякать в бане, блин. Вы можете сказать, ой, Гаяна, с таким настроем тебе, блин, тут не светит там большое будущее. Да и фиг с ним. Это не такая уж страшная печаль. Так что вот такие дела, друзья. Не знаю, что готовить, а впервые мне такая вот фигня. Я в последнее время запала на гречку. Ой, как хорошо. Скажите, вот видео интересное, сидит, чай пьет, молчит. Не я одна такие видео выпускаю. Вон, это тот же самый, тоже известный канал. Включишь? Он стоит, рассказал про шкаф, покушал, и все, видео кончилось. Вот и абы выпустить видео, правильно? Вот и мне абы выпустить. Абы выпустить видео. Ой, чай какой. Обычно у нас лимоны портятся, херово их едим. А это, друзья, как шандарахнула вот эта болезнь. Мы все, вчера у мужа температура, представляете? Вот он сейчас на работу поехал, не знаю, будет отпрашиваться или будет с температурой работать. Я ему говорю, ты, блин, осторожно. Потому что сейчас этот грипп современный, он не такой, какой раньше. Если раньше там, да, давало осложнение грипп, оно потом переходило в бронхит, потом переходило в пневмонию. Это было всегда. Ну, а сейчас фиг его знает, какие могут дать осложнения вот эти, понимаете? И вот я все... Я уже не могу разговаривать. Потому что болит. Видите? У меня вот отсюда, вот так, и вот так. И там внутри, вот эта щека, губа, вот это все опухшее. Тут нет на этой стороне, а тут жесть какая. И чешется. Сейчас оно, наверное, проходит. Вот когда у вас такая фигня, друзья, мне всегда стоматолог выписывает амоксициллин. Я мужу сегодня сказала, чтобы он купил. Пьешь 3 раза в день по 2 таблетки, 1 день. И у тебя вот утром выпила, а вечером у тебя все пырт и все. Это я как-то заболела. Ну, вроде как свинка была, не знаю, что точно. Короче, у меня все опухло, друзья. У меня вот это все здесь опухло. Носоглотка, я уже рассказывала в каких-то видео. И я даже, там все опухло во рту. Я не могла разговаривать. Я просто говорила. И все надо мной ржали. А оно ничего не проходило, понимаете? Оно только хуже и хуже. И вот я звоню мужу, говорю, блин. И мужу вот кричу в трубку. Я не задыхаюсь. Он говорит, че? Говорит, задыхаюсь. Кое-как понял, что задыхаюсь. Я говорю, быстро, ну, типа, вот так промычала как-то, звони этому, начала писать в телефоне, звони этому нашему врачу. Что-то надо делать, потому что я сейчас задохнусь, и все. У меня просто вся эта опухоль, она всю носоглотку мне настолько все опухло, что оно уже закрывало все дыхательные вот эти пути.
Короче, он принес мне антибиотик. Мальчик покормила, он уже веселее бегает. А то бегал грустный тут. Кашанку дала полкочана и литр молочка налила. Но не знаю, молочко он попил или нет. И, короче, мне приносит он антибиотик, друзья. Сколько-то там ампул, я уже не помню. Я себе всандалила укол этот. Он сказал, как колоть, как разводить. Муж притащил. Я себе один укол. И где-то через час стала опухоль сходить. То же самое потом было у меня с зубом. Тоже вот так сильно опухло, вот это все опухло, тут невозможно было. И уже тоже вниз стало уходить. Я пошла к стоматологу. Говорю, я уже не могу терпеть, мне уже все уколы, уже болит задница, сколько я себе уколов навтыкала. Она говорит, а что ты это самое, выпей амоксициллин, две эти самые. Подружка звонит. Вот так. Все, убежал мальчик. Ну вот постоянно так вот начинаешь что-то говорить, все, тебя перебили и все. Блин. И, короче, вот такая фигня была тоже, просто невозможно было. Пришла, я говорю, делай, что хочешь, мне вот это пипец. Она говорит, попей вот амоксициллин, 2 таблеточки, сейчас попей, через 3 часа еще 2 таблеточки. И все, говорит, прожжет. Я выпила 2 таблетки амоксициллин, и у меня сразу через час уже прорвало, в течение часа прорвала мне вот эта штуковина вся. Через 3 часа я выпила еще 2. Короче, к ночи у меня уже все, вот эта вся опухоль прошла. Так что у кого нету аллергии на антибиотик, друзья, он, между прочим, хоть и говорят, типа антибиотик убивает иммунную систему, но бывают случаи, что он необходим. Все, бабахнула чай. Сейчас 10 час, это мне, блин, и завтрак мой, и обед. Ничего не хочу. Так что вот такие, друзья, не болейте дела, не болейте, берегитесь, укутывайтесь. Вот, будьте здоровы. И еще напоследок вам скажу, что погода у нас просто трындец такая. Ветер, порывы до 15 метров. Ночью такое было ураганище, такое было. Сейчас немножко мороз спал, или ветер, что-то спало, вот это. И оно, друзья, я выглядывала ночью, было все белое, столбы, фонарь, забор, все белое. Шел сильный снег, и вот этот весь снег прибивало на все вот эти, на все вертикальные поверхности. Сейчас более-менее успокаивается, но я уже 3-й день на улицу не выхожу. Вот так.